Я не понимаю. Помогите, пожалуйста. Следующее слово. Еще раз. А такое можно говорить? Я не могу это сказать. Такое заблокируют. Идиот. Спасибо. Итак, ребята, всем привет! Вы очередной раз на шоу без слов. Сегодня мы будем штормовать эту студию, эту съемку, все, что тут происходит. Справа пальма, слева пальма, но мы не в Таиланде. Справа у нас есть парень, возможно, из Таиланда. Зовут его Леонид. Леонид, представьтесь. Меня зовут Леня. Всем привет. А слева у нас Кристина, блогер-резидент Inside People, красивая девчонка. Объясню еще раз правила. Каждому из ребят будут одеты наушники на 3 минуты. Будут играть крутой топовый трек. И они должны будут угадывать слова, которые им будет объяснять противоположный участник на губах. Если кто-то долго объясняет, тупит и другой не может угадать, я закидываю маршмелку в их рот, который нужно будет сейчас размять. Ты рот размял? Иди вот так. Может так пальчик берешь? Так. Ну ты рот разминаешь. Харкнул. Итак, мы можем начинать. Поехали! Давайте по традиции камень, 3 или камень, ножницы, бумага, суефа. Раз, два, три. Раз, два, три. Ты, может, девочки, уступишь место, ё-моё. Там такой трек для нее подготовлен. То есть, подожди, я в любом случае бы проиграл. Ты сейчас выиграл, ну мы, короче, Кристине даем, да, мои чудесные наушники. Держи. Там Егор Крид? Я Там надеюсь. Егор Крид, конечно. На счет 3 я включаю наш таймер 3 минуты. Я включаю Егора Крида. В принципе, можешь не объяснять, я посижу, послушаю Первое слово. песню. Слава. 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 Красава, трава, Слава. самая, сама, Слава. слава, Слава. слава. Отлично. Первое слово готово. Перерыв. Перерыв. Часы. Перерыв. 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 Время. Перерыв. Ребят, перерыв. Перерыв. Периметр. Перемены. Я не понимаю. Переключать. Другое слово. Клавиша. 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 Печатать. Одна. Еще раз давай. Одна клавиша. Клавиша. Да, ура, ура, ура. Колонка. Колонка. Неси. Еще показывать Что? не надо, на самом деле. Сумка, рюкзак. Колонка. Колонка. Помогите, пожалуйста. Колонка. Картошка. Картонка. Говори. Еще раз по буквам Кристина. скажи. Кристина. Оказывается, что это она. Кристина. Капуста. Я. Кристина. Я. Кристина. Капуста. Следующее слово. Еще раз. Давай, скажи ей цирк. Цирк. Я несу. Какое было слово? Цирк. Циркулежка. Цирк. Это было уже новое слово. Ну все, это не мой дар читать по губам. Мы переходим ко второму раунду. Да, мы слов немного отгадали, но это ничего страшного.